Во время большой кремлевской перетряски со своих мест послетали оленевод Шойгу и мясник Патрушев. Причем второй ушел с поста секретаря Совбеза, на которое уселся первый, а сам был послан царем на организацию арктических перевозок. В старые добрые советские времена в таких случаях посылали на сельское хозяйство, но все изменилось, и Патрушева приставили к теме, которая должна обеспечить короткий путь из Арктики в Китай. А для обеспечения бесперебойности морских сообщений в высоких широтах нужны ледоколы. В Китае об этом знают и уже строят ледокольный флот. Правда, у них еще нет арктических морей, но это сегодня. А жить надо перспективой. Вот Китай так и живет. С тех времен, как Патрушев взялся за решение вопросов арктических перевозок, прошло почти полгода. И теперь Раша-пресса пишет такое. Российские власти строили грандиозные планы по расширению эксплуатации Северного морского пути. Но реализовать их не получится. Из необходимых к концу десятилетия 70 судов ледового класса удастся построить менее четверти. Западные санкции, введенные в ответ на развязанную РФ войну в Украине, замедлили освоение арктических месторождений, лишили Россию возможности заказывать и приобретать зарубежные суда и подорвали производство собственных. Строить что-то в Арктике, не дома взрывать, чем прославился этот дядя. И что обидно, в то время, пока Патрушев курирует арктическую тему, происходят совсем неприятные события. Два американских эсминца Джейсон Донхам и Стаут 21 октября вошли в западную часть Баренцева моря для выполнения специальных задач вблизи российской Арктики. Эти корабли входят в состав авианосной ударной группы «Гарри Трумэн». С другой стороны, Патрушев еще вполне может ответить несимметрично. В самом деле в арктической зоне находится ряд населенных пунктов, в части из которых имеются многоэтажные постройки. Глядя на это, Патрушев мог бы вспомнить былые времена и с песней «Привыкли руки к топорам» завести по несколько центнеров гексогена, хотя бы в десяток построек. Глядишь, и жить стало бы лучше, жить стало бы веселей. Неожиданное продолжение получила история с выступлением Пуйла на Казанской пресс-конференции. Тогда там не происходило чего-то, что можно соотнести с тем бредом, который нес царь. Зато в Пекине состоялась параллельная пресс-конференция ответственного товарища, слова которого будут намного весомей пуйловских. Официальный представитель китайского Минторга Хэ Яньдун на вопрос о том, как движется торговля с Намосковией в сферах, которые под американо-европейскими санкциями, ответил, что с 1 декабря власти вводят новую систему экспортного контроля, в рамках которой продажи дронов возможны только при получении лицензии правительства. С начала украинского кризиса Китай несколько раз вводил меры контроля по дронам и заявил, что гражданские дроны не должны незаконно использоваться в военных целях. До этого частные компании могут на свой страх и риск обходить запреты, но они регулярно попадают в санкционный список и, по сути, становились однодневками. Тем не менее, для рашистов это важный канал поставок дронов и комплектующих. По данным США, Китай поставляет на Россию двигатели и комплектующие для производства ударных беспилотников «Гарпия» с 2023 года. Только за текущий месяц Минфин США ввел санкции против 2 китайских компаний, участвующих в таких проектах. Теперь вся эта деятельность может осуществляться исключительно с согласия государства. Сама деятельность торговли с Намосковией заканчивается. Хэ Яньдун подчеркнул тезис о том, что китайские власти намерены ужесточить практику выдачи лицензий, а также усилить инспекции, чтобы не допускать незаконного экспорта.
По новым правилам экспортерам придется раскрывать конечных получателей БПЛА и комплектующих, на чем и настаивали Штаты. Теперь Китай вынужден подчиниться. Ссылаясь на мнение руководителя глобальной консалтинговой компании Teneo, которая специализируется на аналитике международных политико-экономических отношений Габриэля Вилдау, Russia-пресса оценила этот шаг. Заявление китайского Минторга явно сигнализирует о том, что руководство КНР чувствительно к критике Запада, который обвиняет Пекин в поддержании на плаву российской экономики. Выводы солидной компании всегда выглядят крайне корректно, поэтому там просто не обратили внимания на то, что подобные заявления надо рассматривать не в лоб, а желательно обращать внимание на контексты. Пресс-конференция Хэньяндуна и Пуйла прошли практически одновременно, а на Востоке таких совпадений не бывает. Но и заявление представителя китайского Минторга прозвучало сразу после того, как Путин пообщался с Си Цзиньпином, который высказал недовольство тем, что Путин заварил в Украине, и что это негативно сказывается на Китае. Так что китайские меры – реверанс Штатам, а вот время, которое было выбрано – звоночек Кремлю. Американская пресса переполнена материалами о том, что Маск регулярно звонит Путину, начиная с 2022 года. Якобы он обсуждает разные вопросы, но прессе стало известно только то, что это техника, технологии, политика и т.д. Некоторые наблюдатели говорят о том, что, возможно, это было что-то вроде секса по телефону, за каждый сеанс которого Путин платил по миллиарду. В общем, центральные американские газеты пишут о том, что такие телефонные терки даже стали регулярными. Кандидат в президенты Дональд Трамп на финише предвыборной кампании становится все более эпатажным. Так он появился в образе работника Макдональдса на Макдрайв, а также выступил разносчиком пиццы, сантехником и мастером по ремонту стиральных машин. Якобы предлагали сыграть и молочника, но потом передумали из-за преклонного возраста. Молочник и аист, приносящий детей, связаны между собой каким-то скрытым смыслом в Америке. Но ролевые игры – это еще не все, что выдает Донни. На одном из последних митингов он погрузился в исторические нюансы. Правда, в отличие от друга Владимира, ничего не рассказывал про Рюрика, там и не надо было погружаться настолько глубоко. Трамп сообщил о том, что Адольф Гитлер сделал множество всевозможных хороших вещей. Подробности, к сожалению, не раскрыл, но, возможно, это то, что выставлено в качестве реликвий Орочьего капища в Москве. Ну и, конечно, своими речами Трамп показал, насколько он мощный политик. В одном из своих спичей он рассказал о том, какие у него теплые дружеские отношения с Пуйлом, Ином и Си, а в другом выступлении заявил, что кабы он была царицей, то в качестве президента уже давно бы приказал ударить по Москве. К тому же пообещал, что если его изберут, он сразу прекратит войну с Францией. В Париже облегченно вздохнули. Ну и, конечно, герой нашего времени Лукашенко. Он категорически заявил о том, что если Россия попытается присоединить Белоруссию к себе, то будет война. Правда, не уточнил, как он это себе представляет. Но, судя по очень суровому виду, такое можно расценивать как ядерную угрозу неустановленным лицам, которые в обход Путина хотят присоединить. К тому же, по секрету, сказал, что Путин напал на Украину с территории Белоруссии без его ведома. А он вообще не виноватый, тот сам пришел. И как же без застольных речей фюрера? В присутствии иностранных делегаций и генсека ООН Путин выдал. Господин Гутерриш только что говорил о том, что надо жить одной большой семьей.
Но мы так и живем. И не соврал. Другое дело, что речь идет о традиционной орочьей семейке.